Так, продолжаем строить. Сейчас сделали внутреннюю часть русской печи. Готовим перекрыть ее. Свод программируем двумя слоями базальтовой сеткой. Плюс суперсилика 2 слоя. Пустоты засыпали керамзитом. Как у нас выглядит сам свод. Высота у нее 40 сантиметров. Глубина 40, ширина 700. Дверька вот так. Везувий. Закрываем. И поддувал открываем. И все работает. Так как у нас габариты фундамента были ограничены, все здесь пытаемся сделать по красоте.